Я же вам не рассказал главную историю, которая случилась со мной позавчера. Я сейчас делаю Венеры. Это не значит, что я там какой-то богатый, просто Мгм. скалываются передние зубы. Мгм. Иду по аэропорту и как чихаю. Просто, Мгм. ну, как обычно это делают ваши отцы. Вот очень громко. И у меня Мгм. слетает Мгм. временная коронка, и я вот так вот А, смотрю, а та как временная там? летит просто, ну, Ну где-то, да, я думаю, наверное, что да. Я думаю, что Екатеринбург, да. Шарм-Шейх. Вот.